Перед нами кровля, выполненная из ЭПДМ-мембраны. Несколько лет заказчики мучились с постоянными протечками. Проблемные участки неоднократно ремонтировали, но полностью восстановить герметичность кровли так и не удалось. В итоге было принято решение отказаться от очередного локального ремонта и полностью заменить существующее гидроизоляционное покрытие. Мы выполнили демонтаж старой ЭПДМ-мембраны, обследовали кровельную конструкцию и подготовили основания для устройства новой гидроизоляции. Новое покрытие выполнили из ПВХ-мембраны со сваркой полотен горячим воздухом. Особое внимание уделили примыканиям и всем ответственным узлам. В результате получили полностью герметичную кровельную систему. Протечки, с которыми заказчики боролись несколько лет, прекратились.